Сәлеметсізбе, баладар. Добрый день, ребята. Представляю вашему вниманию суммативное оценивание за раздел номер 5. Отцы и дети. Диалог и конфликт поколений. 9 класс, 3 четверть. Задание на слушание. Прослушайте отрывок из рассказа Паустовского «Телеграмма» и выполните задание. Кто-то в конце октября ночью, кто-то долго стучал в заколоченную уже несколько лет калитку в глубине сада. Катерина Петровна забеспокоилась, долго обвязывала голову теплым платком, надела старый салоп, впервые за этот год вышла из дома. Шла она медленно, ощупью. От холодного воздуха разболелась голова. Позабытые звезды пронзительно смотрели на землю. Палые листья мешали идти. Около калитки Катерина Петровна тихо спросила, кто стучит, но за забором никто не ответил. «Должно быть, почудилось», — сказала Катерина Петровна и побрела назад. Она задохнулась, остановилась у старого дерева, взялась рукой за холодную мокрую ветку и узнала. Это был клен. Его она посадила давно, еще девушкой-хохотушкой, а сейчас он стоял облетевший, озябший, ему некуда было уйти от этой бесприютной ветреной ночи. Катерина Петровна пожалела клен, потрогала шершавый ствол, побрела в дом и в ту же ночь написала Насте письмо. «Ненаглядная моя», — писала Катерина Петровна, — «зиму эту я не переживу. Приезжай хоть на день, дай поглядеть на тебя, подержать твои руки. Старая я стала, слаба до того, что тяжело мне не то что ходить, я даже сидеть и лежать. Смерть забыла ко мне дорогу. Сад сохнет, совсем уже не тот, да я его и не вижу. Нынче осень плохая, так тяжело, вся жизнь, кажется, не была такая длинная, как эта осень». Задание к тексту. Задание номер 1. Запишите ключевые слова или словосочетания отрывка. 10 слов или словосочетаний. Составьте к отрывку 3 тонких и 3 толстых вопроса. И объясните значение слова «салоп». Итак, один из вариантов выполнения данного задания. Задание 1. Выпишите 10 слов основных. Так, октябрь, ночь, калитка, сад, она, салоп, холод, клен, письмо, почта. Задание 2. Тонкие вопросы. События, которые происходили в данном отрывке, были в октябре. Ночью кто-то стучал в заколоченную калитку в глубине сада. Катерина Петровна шла медленно. Толстые вопросы. Чем объясняется эмоциональное и физическое состояние Катерины Петровны? Почему героиня пожалела клен? О чем она вспомнила, когда посмотрела на дерево? Салоп. Верхняя женская одежда. Широкая длинная накидка с прорезями для рук. Задание на говорение. Задание. Выскажите свою позицию. Прочитайте отрывок из первого письма Сухомлинского сыну. Как вы относитесь к советам своих родителей старших? Поделитесь мнением письменно. Первое письмо сыну, улетевшему из родительского гнезда. Хочется, чтобы это письмо осталось у тебя на всю жизнь, чтобы ты хранил его, перечитывал, думал над ним. Мы с матерью знаем, что молодое поколение немного снисходительно относится к поучениям родителей. Вы, мол, не можете видеть, не понимать все то, что видим и понимаем мы. Может быть, это и так. Может быть, прочитав это письмо, ты захочешь положить его куда-нибудь подальше, чтобы оно не мешало, не напоминало о бесконечных поучениях отца и матери. Ну что ж, положи, но только хорошенько запомни, куда ни в какую книжку ты его положил, потому что придет такой день, когда ты вспомнишь. И эти поучения скажешь сам себе:
А все-таки прав был отец, и тебе надо будет перечитывать его старое полузабытое письмо. Ты найдешь и прочитаешь его. Сохрани же его на всю жизнь. Я тоже сохранил первое письмо от отца. Уважение детей к родителям и старшим является самой важной из семи добродетелей. Если ребенок не уважает и не любит своих родителей, то он похож на молодое дерево, у которого нет корней, или на ручей, у которого больше нет источника. Конфликт отцов и детей вечен. Любое общество представляет собой систему взаимодействия возрастных слоев, а его развитие – это последовательная смена и преемственность поколений, которая всегда избирательна. Одни знания, нормы и ценности усваиваются и передаются следующим поколениям, другие, не соответствующие изменившимся условиям, отвергаются или трансформируются. Спасибо за внимание, ребята. Не забываем подписываться, ставить лайки, писать комментарии.